Дорогая Зои, или Кейтлин, или Анжела, моя маленькая девочка, твой отец думал, что это любовное письмо. Похоже, так и есть. Я люблю ее больше всех. Я решила написать тебе, чтобы ты знала, как я счастлива в этот момент. Я не знаю, что я думаю о материнстве, потому что у меня не было хорошей матери. Я даже не знала, что могу кого-то так любить. Моя девочка космос. Ты такая крошечная, что помещаешься в ладонях, но такая огромная, что не помещаешься в сердце. Я буду держать тебя за руку, чтобы пройти рядом с тобой всю радость и всю боль, уготованную тебе. А если не хочешь это делать, не надо. Все хорошо, я не боюсь. Больше всех во вселенной. Ведь я здесь для того, чтобы вся вселенная любила тебя так же сильно, как я.